Ну вот, получается, у нас идут контактная группа. И вот эта вот контактная группа у нас уже сильно грелась. Ну вот ее видно, где она. Тут, тут и тут. Все это дело окисленное. Вот сейчас все это дело будет вымывать, вычищать. Короче, ужас. Вот сам сенсорный датчик тоже весь загнил. Но он работает. С ума сойти. Вот такие дела. Так что сейчас все это дело будем вымывать, вычищать и собирать.